Всем привет! С вами Вика Лавлог. И печальная новость. Ира заболела. У нее температура 42,2. Короче, было видно. Вот она лежит. Мы ночью уже сейчас проснулись, вон спит Оля. Вот. И мы с Вероникой, не знаю, сейчас будем ее лечить. Вот она лежит тут. Аккуратно. Вот у меня есть тут лекарство в этой бутылочке. У Али такая же. Бутылочка такая же. Вот я. Вот такая вот. Сейчас я накапаю пару капель. Накапала и пару капелек. Бедная девочка лежит. Не знаю, когда сейчас будет следующий влог. Ну, не знаю, серьезно, когда будет следующий влог. Постараюсь выложить. Тут сидит Ирина куколка. Такие Ирины игрушечки соленые. И купили вот такую вот. Давайте вот кубку сока. Отлично, все очень актуально. Серьезно, не знаю, когда следующий влог идет. Включила футбол сейчас. Ладно, всем пока-пока. Верно, трусы закатал. Не знаю, когда следующий влог.